командир батальона Донбасс. Командир батальона Донбасс, Семенченко. Очень приятно. А скажите, пожалуйста, сколько людей э, с Майдана уехало в лавы батальона Донбасса за этот период? Э, уехало порядка 100 человек. Мы сейчас берем исключительно людей с опытом, с военными билетами в возрасте от 20 до 45 лет. Стараемся за 30. То есть заседательств достаточно мало было. Это те люди, с которыми мы вместе были на Майдане, которые представляют, по сути, цвет нации, и которые хотят принять участие в защите Украины. Мы не забираем сюда людей, которые хотят находиться постой, на Майдане, которые хотят оставаться здесь. Мы берем тех, которые ищут людей им защищать Украину. Их место сейчас вместе с нами. И они так сказать, с этим согласны. Вы проводите отбор, все ли желающие могут попасть, и есть ли препятствия, если человек болен? Мы проводим отбор. Сейчас у нас фактически батальон переполнен, у нас два состава. То есть бойцы, как таковые, нам не нужны. Нам нужны те люди, которые являются, по сути, носителями боевого духа, которые являются патриотами Украины которые, по сути, победили Януковича. То есть те люди, которые готовы сейчас защищать Украину с оружием в руках. То есть это вопрос больше политический, чем мобилизационный. Угу. А вы входите в состав МВД или это отдельное формирование? Сейчас мы входим в состав Национальной гвардии. Угу. Это батальон специального назначения Донбасс. Угу. Угу, хорошо. А сегодня сколько новобранцев уехало с Майданова? Сейчас с нами уехало 15 человек, плюс 10 солдат президентского полка, высказал желание к нам перевестись. Все остальные будут собирать вещи, проходить отбор и присоединяться к нам позже, на следующей неделе. Uh -huh. А перед тем, как они направляются на восток, бойцы проходят подготовку. А, конечно, нам не нужно пущенное мясо. Сейчас мы обучаем, прежде всего, людей, которые имеют уже воинские специальности. Снайпера, гранатометчики, автоматчики. Uh -huh. Мы доводим их знания до совершенства, возобновляем их навыки и дальше они являются внутренними инструкторами. Uh -huh. Все новобранцы получают самую начальную подготовку и первое время ни в каких действиях они в Донецкой области принимать участие не будут. Нам главное, чтобы люди жили за Украину, а не за нее не умирали. Поэтому будем только после подготовки отправлять. Uh -huh. Спасибо большое. Пожалуйста.